Сотый по счету психолог сказал ей: мужчины с Марса. Во время рождественских елок все Деды Морозы опасны. Сказал ей: Снегурочка, дурочка, ты ведь с другой планеты, тебе бы гулять по улочкам, тебе б шоколады, конфеты, тебе свитерочки в облипку, брючки и всякое прочее. Нет слуха, не мучай скрипку. Челябинск смени на Сочи. Будь трезвый по норме жизни, а в жизни трезвее нормы. Долой худосочность цинизма, да здравствуют женские формы. Запомни, с Марса мужчина гордится причинным местом, и нет никакой причины тебя ему брать в невесты. Тебя с твоим комплексом в кубе. Нижайшего дредания не висни в сетях Ютуба слезой, не глуши страдания, не будь без вины виноватой. Оставь папу с мамой в прошлом, могила исправит Горбатого. С горбатыми ссориться пошло. Живи, я тебе разрешаю. Ко мне приходи за советом и помни, обид не прощает твой доктор, он тоже с приветом. Она убежала в панике, как спринтер со старта ракетою, заела психолога пряником и больше не ноет, не сетует, не жалуется на родителей, на странных глупых товарищей и смотрит теперь пронзительно, презрительно смотрит, знающе. Девушка стала взрослой. Психолог теперь ей не нужен, замужем, счастлива, в Осло. А доктор чихает, простужен.